Всем привет! Снова у нас фольц вернулся. Поменять подшипник ступичный задний. Это у нас черный универсал. Сейчас я вам покажу, что там приключилось. Ну а пока что немножко вот о таком подшипнике. Это комплект подшипника. Я такого даже и не слышал. И не видел. Эксперт. Реп-эксперт. Ну, зато здесь есть смазочка, как у Руильфа. Черный сальник. Черные сальники мне не нравятся, они плохо сидят. Вот такая вот крышечка, как всегда. Корона из довольно толстого металла. Шплинт. И два подшипника. Внешний и внутренний. Вот такие вот дела. Гори, гори, моя звезда, и закрывай глаза рукой. Смотрите. Блин. Так, колесо крутил, сейчас закручу его. Для полной ясности. С диском. Болтанка, подшипник, каюк. Ну, теперь меняем подшипник. Смотрите, снял колодки и все еще закручено, зашпринтовано. Вот это я вижу впервые такое, чтобы так болталось. Ну, видите, теперь вы видели все, наверное. Ну вот, смотрите, поменял подшипник. Ну, это колодки цепляют. Так же, как и на моем. Все прекрасно. Теперь опускаю, затягиваю, и можно ехать. Всем пока, всем добра.